не доехали до части. Досмотрите это видео до конца, и вы узнаете, какие шокирующие события, произошедшие в Таджикистане, удивили всех местных. Подписывайтесь на наше обновление, точно будете в курсе всего самого актуального. На трассе Куляб-Бахтар призывники попали в ДТП и не доехали до части. По данным источников в УГАИ Хатлонской области, в момент аварии в машине, кроме водителя, находились 3 призывников и работник военкомата. Состояние одного из призывников врачи оценивают как тяжелое. Родные заявляют, что их детей путем облавы отправили служить в армию. В Минобороны страны традиционно отрицают существование спецрейдов на призывников. Источник в УГАИ Хатлонской области сообщил, что авария произошла 14 апреля на трассе Куляб-Бахтар, недалеко от города Левакант. Другие подробности ДТП, в результате которого пострадали призывники, неизвестны. Состояние одного из пострадавших, 25-летнего жителя Махалы Чорбок города Куляба, Саидан Варшахи Эшанзода, оценивается как тяжелое. В настоящее время он находится под наблюдением врачей Бахтарской больницы Карияи Бало. Родственники призывников требуют привлечь к ответственности не только виновника ДТП, но и людей, которые участвовали в облаве на призывников. Молодой человек, по словам близких, является круглым сиротой и с детства находился на воспитании у дяди. Семья призывника в случившемся обвиняет замначальника ОМВД по городу Куляб Умеда Халикзада. Шукранаи Саидаброр, жена молодого человека, 22 апреля рассказала, что ее мужа неделю назад забрали в военкомат прямо из постели. 2 постучали в дверь, представившись работниками городской электросети. 2 других вошли в дом с заднего двора. Мой муж попросил их вести себя потише, чтобы не напугать спящего малыша. Как вы относитесь к таким тактикам облавы? Свои ответы напишите нам, пожалуйста, в комментарии. Собравшиеся жители улицы в то утро увидели странную картину. 4 облавщиков пытались снимать Саидан Варшох с кирпичного забора. Молодой человек попросил помощи у моего сына. Мой сын ответил ему, что ничего делать нельзя. Облавщики через некоторое время сняли его с забора, насильно усадили в машину без госномеров и увезли в неизвестном направлении, рассказала Кенджамо Алишерова, соседка молодого человека. Имамали Сабирзода, первый заместитель министра обороны Таджикистана, выступая 20 апреля перед депутатами Нижней палаты парламента, заявил, что весенний призыв идет по плану и нет никаких проблем. В Таджикистане в 2 раза в год, весной и осенью, проходит призыв на службу в армии. Молодые ребята 18-27 лет считаются военнообязанными. Однако не все молодые люди готовы идти служить, так как последние годы часто сообщают о случаях насилия и дедовщины во время службы. Молодых людей призывного возраста, не желающих идти в армию, ловят на улицах, везут в военкоматы, откуда после выполнения некоторых формальностей отправляют в воинские части. Некоторые наиболее рьяные сотрудники военных комиссариатов вылавливают парней, незаконно врываясь в дома и квартиры граждан. В Минобороны Таджикистана отрицают существование облавы на призывников и говорят, что в подобных методах нет нужды. В стране достаточно добровольцев, которые хотят служить. Как вы относитесь к такой ситуации и к тому, что сейчас Россия ведет войну и просила не раз у Таджикистана помощи как в виде человеческих кадров, так и техники, и непонятно, что будут делать с этими призывниками, и поэтому людям вдвое страшнее теперь отправлять своих родственников в армию. Как вам такое? Свои ответы напишите нам, пожалуйста, в комментарии. У нас пока на этом все. Оцените наше видео подпиской и лайком. До скорой встречи!